Так, ну что, света у нас нет, но нас это никак не смущает. У нас тут Range Rover. Меняем. Что мы меняем? Рычаг. Рычаг? Кулак Нет, поворотный, кулак. поворотный. Такой вот, да. Слегка блескучий. Вот это старенький. Теперь стоит типа новенький. Наглаженный, Володя. Наглаженный, да. Покрыл. Все, сейчас чик-чик. И машинка на ходу.